Меня зовут Денис Чубаха. Я глава комсомола Донецкой области. Меня зовут Мельник Дмитрий. Я первый секретарь обкома комсомола Хмельницкой области. И также у меня есть партийная должность. Я секретарь Хмельницкого областного комитета Компартии Украины. Значит, в целом ситуация у нас сейчас трудная. Как экономически, так и политически, потому что после государственного переворота к власти пришел откровенно фашистский режим, и с каждым днем он укрепляет свои позиции. Касательно партии, то режим сделал все, чтобы на выборах 2014 года не допустить партию в парламент, это ему удалось. Многие наши активисты были убиты фашистскими наемниками, скажем так. Многие уехали из страны, в том числе уже и навсегда. И многие люди просто боятся выражать свою принадлежность к партии. Как любой фашистский режим, прежде всего они защищают коммунистов как организованную силу, которая может противостоять этому режиму. Вернее, в 2015 году принят закон о декоммунизации, так называемый. Сейчас он действует, все наши символы запрещены. Партию есть решение суда первой инстанции, административного суда, который принял неконституционное решение о запрете партии. Мы подали апелляцию. Наша апелляция рассматривается в суде. Данный суд принял несколько месяцев назад решение, что он прекращает рассмотрение нашей апелляции, потому что есть обращение группы народных депутатов уже в Конституционный суд по соответствию вот этих данных законов о декоммунизации Конституции Украины. И на данный момент официально по закону, пока решение суда не вступило в силу, мы действуем, но по факту мы запрещены. Любая возможность для легальной деятельности у нас блокируется. И режим, он имеет своими идейными предшественниками украинских фашистов, которые в годы Второй мировой войны сотрудничали с Гитлером. Сейчас идет вот этот процесс декоммунизации. Они так же, как вот эти коллаборационисты, переименовывают наши города, наши улицы, все, как делали фашисты во Второй мировой войне. Режим, марионетка Соединенных Штатов, единственным представителем, да, то есть президента, парламента и премьер-министра настоящим, да, реальным в стране, вот это посол Соединенных Штатов. И Соединенные Штаты, правительство Соединенных Штатов использует территорию Украины как поле боя против России и использует этот режим как инструмент в борьбе с Россией. Идут нападки на нашу историю, идет полная ложь о коммунистах и о России. И любая сфера, которая объединяет нас, как бывшие советские республики, как республики славянские, да, то есть Россию, Белоруссию и Украину, оно поддается нападкам и, скажем так, пропаганде, которая направлена на разъединение и на рознь. Это касается как исторически этнического происхождения наших народов, да, там они говорят, что русские это азиаты, это не славяне, это угро-финские племена, это касается политической сферы, политической системы двух стран, это касается родственных связей, это касается даже религии. И вовне, для других стран, когда представители режима приезжают, они рассказывают, что в Украине после победы Евромайдана установилась демократия, что они продвигают там реформы во всех сферах. Но на самом деле экономическая ситуация в стране ухудшается, в стране стало больше безработных, миллионы наших граждан работают в России, миллионы работают в Европе, потому что в стране работы нет. И данный режим развязал войну, гражданскую войну на Донбассе, используя вооруженные силы, что запрещено Конституцией. Причиной названа как бы агрессия России. Сами заявления даже представителей вооруженных сил этого режима, иногда в их высказываниях прямо есть
факты, которые опровергают, что есть какие-то русские войска на Донбассе. И воюет режим с гражданами на Донбассе только потому, что Донбасс как промышленный регион, он в большинстве своем не поддерживает вот эти нацистские идеи, и они восстали против государственного переворота. И сейчас режим через пропаганду убеждает граждан Украины, что на Донбассе живут какие-то не такие люди, что они чем-то отличаются от других граждан Украины. То есть идет разделение по принципу проживания в том или ином регионе. И сейчас внутри Украины идет под видом вот этих реформ, что они заявляют, там больше демократии, больше реформ, идет сокращение возможностей защиты гражданами своих прав, идет наступление по трудовому законодательству, то есть сокращаются права рабочих, идет сокращение прав людей на доступное медицинское обслуживание, идет деградация образования. То есть то, что еще оставалось не урезанным после переворота 1991 года и развала Союза, сейчас это все одним махом практически уничтожается. Более того, принимается судебная реформа, которая прямо вводит денежный ценз на право гражданам пользоваться независимым правосудием. И многие граждане Украины недовольны, но они есть под влиянием пропаганды этого режима. И более того, не выходят люди на социальный протест, потому что после победы Евромайдана возможность любая настоящего социального протеста блокируется фашистскими бандами, фашистскими активистами. Они сразу же выходят противостоять и бьют, избивают и даже убивают социальных активистов. При этом внутри самого режима тоже и партии, которые этот режим поддерживают, идет постоянная борьба. После выборов 2014 года была сформирована так называемая коалиция за европейскую Украину, то есть это партии, которые играли основную роль в перевороте и установлении фашистского режима. Сейчас две партии покинули эту коалицию и идет постоянная борьба, потому что это олигархические партии. Они вроде бы имеют вот две оставшиеся партии большинство, но на самом деле никаких даже формальных оснований и доказательств существования этого большинства не представляют. В парламенте протягиваются любые законы, которые диктует Международный валютный фонд. Голоса депутатов собираются путем подкупа в том числе. Для принятия нужного решения в нарушении закона про регламент на голосование какой-то проект может ставиться несколько раз, даже 10 и больше. И жизнь простых людей стала намного хуже, потому что поднялись тарифы на коммунальные услуги, поднялись цены. Зарплата в эквиваленте в долларовом или в евро упала в 2 и больше раз.